Всем добрый вечер. Вчера я выкладывал видео, сколько я заработал за трое суток криптовалюты тон. Там было 197 тонн, кто видел, тот знает. Сегодня я хочу показать, сколько я заработал за одни сутки криптовалюты тон. Также вчера я обнулял полностью кошелек. За сутки я заработал 211 тонн. То бишь это уже моя чистая прибыль. Кому интересно, сколько стоит сейчас тонн и не знает, Яндекс помощь. Это умножайте на курс и можете переводить в рубли. Всем хорошего вечера.